Приветствую вас на канале «Спокойные аналитики». С вами Борис Тизенгаузен. Сегодня у нас 6 августа, много важных новостей. Итак, Стив Уитков уже в Москве ведет переговоры с Путиным. Чего ожидать от этих переговоров? Ну и будет ли воздушное перемирие, про которое пишут западные СМИ? И что будет, если спецпосланник Трампа вернется с пустыми руками из США? Путин на серьезном шпагате, на Балканах Кремль получает очередной удар под дых, ну и пленные британские офицеры Ми-6. Миф или правда? А военные эшелоны с россиянами снова начинают прибывать в Беларусь. Об этом и не только в сегодняшнем выпуске. Будет много всего интересного, поэтому если вы впервые на этом канале, обязательно подписывайтесь, чтобы не пропустить следующие выпуски. Давайте разбираться. Итак, когда я записываю это видео, в этот момент прямо Уитков встречается с Путиным. Я посмотрел кадры встречи, хоть в этот раз Уитков не делал такой полупоклон при рукопожатии. Кстати, в этот раз почему-то поклонился Путин. Ну и Financial Times пишет, что Трамп просто взбесится, если его представитель Уитков вернется из Москвы с пустыми руками. Цитирую. «Все зависит от того, с чем вернется Уитков. Если вернется с пустыми руками, абсолютно ни с чем, Трамп будет просто в бешенстве», пишет источник. Ну, а Путин сидит на жесточайшем просто шпагате, да так, что там резиновая шкатулка может просто треснуть. Любая уступка, будь то воздушное перемирие, про которое западные СМИ пишут, или что-то еще, будет расценено как страх перед санкциями США, страх перед ультиматумом Трампа. Но ведь официальная версия гласит, что с Россией никто языком ультиматумов не разговаривает. А как же быть тогда? Да и глубинарии уверены, что санкции Россиюшки нипочем. Как объяснить, что по злобным нацистам, сатанистам больше нельзя бить? Главное, почему? Ну, в общем, очень непростая ситуация у Путина, в которой, естественно, он сам себя этой войной загнал. А еще один важный момент. Тактика россиян не соглашаться на ультиматумы, естественно, а выдвигать свои условия. То есть требовать взамен еще еще больше уступок для себя. Вот что они могут захотеть взамен, просто гипотетически, об этом чуть позже. Ну, а в это время Уитков, кстати, он когда прибыл в Москву, погулял в парке с представителем Путина Дмитриевым. А Дмитриев, он хитрый и опытный переговорщик. Именно от него могут поступать всякие соблазнительные персональные предложения. В общем, есть информация, что Кремль, это по данным Bloomberg, что Кремль рассматривает возможность предложения ограниченного воздушного перемирия. То есть прекращают удары дронами и ракетами по Украине, не включая наступательных боевых действий. То есть вот там на фронте можно использовать, в тылу уже нельзя. То есть этот шаг они рассматривают как жест в адрес Дональда Трампа, чтобы избежать возможных вторичных санкций, потому что там уже и от Индии летят в Россию, будут беседовать сразу после встречи с Уитковым на завтра назначена встреча представителей Индии и России. То есть думают, как бы так сделать, чтобы под санкции не попасть. При этом Кремль подчеркивает, что даже если там сам Кремль не артикулирует перемирие, воздушное я имею в виду, я единственный первый раз, по-моему, об этом услышал, когда вот эти два деда сидели, Путин и Лукашенко, Лупа и Пупа, сидели на заваленке, и Лукашенко говорит, так я ж про воздушное перемирие американцам, я же говорил. А задача Путина все, значит, под ковром делать, потому что нельзя вслух говорить, что идут на уступки перед окончанием ультиматума. Нельзя говорить глубинариям об этом. Ну и, естественно, даже если это перемирие случится, это чисто политический жест, никак не стремление Путина к миру. Сколько бы Песков, не знаю, Лавров, Захарова не распинались, что Путин хочет мира, хочет. То есть давайте мир убираем, капитуляцию Украины вставляем. Вот чего хочет Путин. Капитуляции Украины. Отдайте области, отдайте то, отдайте это, сократите армию. Не получаете оружие, вот вам и все, и капитуляция. А я через 3 годика вернусь, когда у вас армия 80 тысяч станет, и тогда поговорим. Вот чего хочет Путин.
Единственная причина – это страх перед санкциями. Здесь нужно понимать причина возможных уступок. Песков же недавно говорил, а зачем нам какое-то перемирие? Мы же наступаем. Также есть информация, что, возможно, будет согласовано то, что удары можно осуществлять в определенной полосе от линии фронта. Ну, в общем, подождем, увидим. Итак, Путину сейчас нужно просто сбить настрой Трампа на введение санкций. Видите, Трамп уже, я введу каждый день, я введу, сейчас вот я решительно настроен. Сейчас главное сбить, заболтать, размазать, бросить какую-то уступочку, как они тогда сделали это. Помните, ультиматум был от наших европейских партнеров, от США. И когда уже прям конкретно сказали, вот все, россияне, да мы всегда за переговоры, мы всегда за все хорошее. Давайте в Турции встречаться. Может и Путин приедет, а может не приедет. Потом оно как-то все заболталось. Приехала наглая рожа Мединский, этот учитель истории, да, учитель своей выдуманной истории. И начал рассказывать, что сейчас 4 области не отдадите, потом 6 отдадите и так далее. Мы все это очень хорошо помним. То есть это тактика россиян. Бросить, задобрить чем-то, пока все сбили настрой, дальше немножко потянули время, опять по этой же схеме. В общем, бесконечно так продолжаться не может. Есть ощущение, что Трамп действительно понимает, что премию мира ему могут дать за Украину, то есть никто ему за Пакистан с Индией, естественно, не даст никакую премию мира. Поэтому вот он хочет. А у него же обида прям. Обама получил премию мира незаслуженно. У Трампа это какая-то просто идея фикс. Мы не против. Я вам больше скажу. Если Трамп реально зашкварник эту моль плешивую посадит и скажет, заканчивай войну, причем на нормальных условиях, то есть тогда готовы ему в каждом городе позолоченную статую поставить, вопросов вообще нет. А теперь самый главный вопрос, ну а что же будет, если воздушное перемирие будет нарушено? Я думаю, этот вопрос сильно интересует россиян, потому что даже если они на это пойдут, они сами, естественно, его нарушат, обвинят в этом Украину, и дальше все, полетели опять ракеты и дроны. Это они в традиционной для себя манере могут сделать, не хотят. То есть они потеряют одно из ключевых преимуществ. Если им запретят каким-то образом бить ракетами и дронами по территории Украины. Ну и так, какие вообще варианты возможны? Я придерживаюсь того, что все-таки возможно, дабы, ну, понимая все-таки, что санкции могут и сработать, даже частично они серьезный ущерб нанесут, пойдут на уступки, объявят воздушное перемирие, но скажут, выдвинут условия, полное прекращение поставок оружия в Украину. То есть это, скорее всего, они так и сделают. Это одно из ключевых условий будет для них. А дальше смотрите, что произойдет. Да, россияне по фронту будут наступать. Ну хорошо, какое-то время не будут бить по территории Украины. Для Украины стопнется поставка оружия, и россияне попрут уже. Они как бешеные просто лезут, как тараканы, как какое-то орочье племя. Ну как, почему как какое-то? Такое и есть. Орочье племя. То есть Трамп озвучил цифру 112 тысяч с начала этого года потери у них. Вы представляете, они там кладут, просто вот так устилают вот этими упырями своими всю землю. Важно тогда, если уже устанавливается воздушное перемирие, дедлайн на вот эти все, если уж Трамп готов давать какие-то дедлайны для наступления, он же дал 50 дней. То есть логика была какая? Даю 50 дней, Путин, наступай там, где через 50 дней окажется, все, там финалимся, подписываем и так далее. Но, судя по всему, удары по украинским городам, когда сносили целые подъезды, когда Мелания Трампу говорила, ты посмотри, что вообще они творят, эти террористы. И это его сподвигло уменьшить срок ультиматума. И я думаю, что еще была договоренность не бить в тыл по городам. Ну, какие договоренности с Путиным. В общем, важно, если Трамп уже идет на это, дает ему наступать Путину какое-то время. Хотя я вам хочу сказать, что можно было давать дедлайн 1 день и сразу влупить санкции. Ну, это мы же понимаем, что это нереально сейчас. То нужно делать дедлайн и на вот это наступление. Хорошо, воздушное перемирие, ты наступаешь, сколько там, 40 дней остается?
Вот через 40 дней, где стоишь, там финалимся. Вот я имею в виду со стороны Трампа такая логика может быть. Это один сценарий. Ну и при объявлении вот этого воздушного перемирия Трамп, конечно, может себе смело в заслуги записывать. Я остановил, как супергерой Марвел, остановил обстрелы городов Украины. Ну и в принципе, и пожалуйста. Вариант второй. Россия не идет ни на какое воздушное перемирие. Трамп тогда, скорее всего, вводит санкции 8 числа. Ну и главный вопрос в их соблюдении. То есть, либо же Путин может немножко видоизменить этот вариант. Говорит, хорошо, мы согласны на воздушное перемирие, но выводите войска из всех 4 областей. Вот то, что они тогда на ультиматум по безусловному прекращению огня полностью говорили. Выводите или фиксируйте где-то, что это все наши территории, и тогда поговорим. То есть вот это тоже очень вероятный сценарий. Да мы только за воздушное перемирие. Конечно, конечно, но 4 области и Крым. Это будет равносильно, кстати, варианту, что они просто в тупую откажут. Это же все понимают прекрасно. И еще один вариант возможен. Россия не идет ни на какое воздушное перемирие, а Трамп не вводит санкции. Может быть такое? Конечно, может быть. Совсем недавно мы с вами слышали о том, что Трамп готов вообще встать и выйти из-за стола. Это и Марко Рубио повторял, и вице-президент Венс, что Трампа это все может задолбать, он может выйти и встать из-за стола и так далее. Но мы сейчас видим, и по новым контрактам в том числе, что кое-кто увидел выгоду в поставках вооружений. Ну и новая схема. Поставка странам НАТО, страны НАТО, об этом будет чуть позже, там уже первые ласточки летят к нам. Поэтому вот так. То есть поменялась сильно риторика Трампа, и действия его тоже стали иными. Действительно. То есть без его согласия никаких бы контрактов новых с Пентагоном, никакой бы схемы через НАТО в Украину не было бы. Сегодня около полуночи Трамп выступит с заявлением, полуночи по Киеву, 23:30, по-моему, по Киеву. Судя по всему, он уже рассчитывает от Уиткофа получить ответ россиян. Я понимаю, что вас уже, как и меня, от этих санкционных качелей уже реально тошнит. Но справедливости ради следует сказать, что события значительно ускорились. И у меня уже, я уже не иронизирую, когда говорю, что Трамп действительно может ввести санкции. Я думаю, что если Трамп необходимый ему ответ получит, ну, приемлемый хотя бы о воздушном перемирии, то сразу же Келлог вылетает сюда, в Киев. Ну, хотя я думаю, что он уже в пути где-то сидит на границе. Что Путин теряет при настоящем полноценном воздушном перемирии? А очень много теряет. Вот почему он упирается всеми своими этими лапчонками тоненькими, как у моли, туфельками с каблучонками. Упирается, не хочет. Во-первых, любое кардинальное изменение вот сейчас в ситуации будет расценено, как Путин испугался санкций или Трампа. Это так. А как же так? Ну, глубинарии, златозубые-то, златозубые, беззубые скажут, что у нас же орешник, у нас же там пельмешник, сатана у нас там Посейдон, булава, другие разные непонятные для глубинариев слова. Это почему это мы на какое-то идем? Это почему это? Придется еще Медведева в будке закрыть, чтобы он ненароком кулек не залил в очередной раз и не вызвал атомные субмарины американские. Поэтому нужно как-то объяснять, почему перестали наказывать вот этих всех сатанистов. И это проблема. Знаете, я сегодня прочитал, Путин, может быть, и хотел бы выйти из этой войны, но армия и народ его не поймет. Но вообще-то ему давно уже плевать на мнение народа. Я не думаю, что он вообще понимает, что этот народ существует для него каким-то образом. Но вот армия это немножко иное. Поэтому его там вроде генералы убеждают, что еще месяц-два фронт посыпется, начнем наступать, там будем в Киеве. Ну, в общем, уже сколько лет его кормят этими обещаниями. А вот какие сливы делают из Кремля. Reuters пишет: угроза санкций болезненная, неприятная, но не катастрофическая. Знакомый с обсуждением в Кремле источник сообщил Reuters. В Кремле считают, что до сих пор не ясно, выполнит ли Трамп вообще свой ультиматум.
Ну, а Трамп и раньше угрожал, а потом не предпринимал никаких действий. Ну, мы это и от Лаврова слышали, поэтому вот так. Друзья, я напомню, в любом случае Путин войну останавливать не собирается. У нас есть важный сбор для наших воинов, и за который я всегда благодарю вас за вашу помощь. Это сбор для FPV дронов на оптоволокне для 101-й бригады. Они сейчас, в том числе и они, держат Часов Яр. Вот эти все сказочки россиян взяли Часов Яр, абсолютная фигня. Значит, воины отвечают и пишут, что держат, и уходить оттуда не собираются. Да, просачиваются россияне, да, часть Часового Яра заняли, но держат наши, никуда уходить не собираются. 101-я бригада, поэтому им много FPV-дронов на оптоволокне нужно, чтобы во все эти щели, куда вся эта дрянь проникла, залезть и изничтожить эту погонь. Очень прошу вас поддержать. Ссылка на сбор в описании к этому видео, ссылка на сбор в комментарии. Там есть ссылка на банку Моно, там есть приват, номер, и там есть PayPal для тех, кто хочет помочь из-за границы. Лично от меня всегда огромная благодарность. Ну а если вдруг смотрите не на моем канале, то вот здесь QR-код, он ведет как раз на банку. Давайте нашим воинам поможем. Они сейчас просто, и сейчас, и всегда настоящие герои. Кстати, тут уже неделю с болот раздается радостный вой, что российский спецназ взял в плен каких-то британских военных на территории Украины, в Очакове, высадились там на лодках, я не знаю, на крокодилах каких-то боевых, схватили этих, причем не просто военных, это разведчики из Ми-6, схватили их и, значит, взяли их в плен. Я думаю, вы видели эту информацию 100%, потому что боты разгоняют ее так, аж гай шумыть, приходят ко мне периодически. А что там британские военные? А вот мы сейчас и узнаем, что там британские военные. Прочитаем для начала саму эту новость. Спецназ Российской Федерации взял в плен нескольких офицеров НАТО на Украине. Неучи в Украине. Запомните это раз и навсегда. Это первое конкретное доказательство того, что офицеры НАТО активно участвуют в конфликте с Россией. Речь идет о подполковнике Ричарде Кэрроле и полковнике Эдварде Блейке. Эдвард Блейк, Ричард Кэрролл, какие-то вот такие прям аж голливудские, да, как из фильма. Ну ладно, тут придираться не будем. А также о неопознанном агенте Ми-6. Вы поняли? Серьезно как? Они были взяты в плен в ходе дерзкого рейда, проведенного российским спецназом в городе Очаков. А вот теперь внимание. При задержанных были обнаружены карты с указанием стратегических объектов на территории России, планы противовоздушной обороны, секретные инструкции по сотрудничеству с украинскими операторами БПЛА, диски с записями камер наблюдения и записи разговоров с британским генштабом, что безоговорочно опровергает версию британского МИДа о том, что это простые туристы. Я и версию британского МИДа-то не видел. Ну, боже, разве нужно там проверять источники? Зачем? Естественно, никаких фото и видео нет, хотя я уверен, что если бы действительно взяли в плен такого уровня военных, то крутили бы их нон-стопом по всем российским каналам. Диски с записями камер наблюдения и записи разговоров с британским генштабом. Вот это уровень, да, агентуры. Записи разговоров с генштабом сохраняют. Вдруг, где что, там придется прослушать дать. Я вот, единственное, там, не знаю, дискеты какие-то еще, может, видеокассеты есть, может, просто об этом не упоминается. Мне кажется просто, что эту новость сам Путин писал. Это же просто вот Путин, который в эпохе, я имею в виду тот репликант, который в эпохе люкс-класса и 600-х Мерседесов живет. Он же не так давно об этом говорил. Это же вот оттуда, из того времени новость. Повязали, значит, с дискетами агентуру. Кстати, ничего, что Ми-6 на территории Британии занимается, ведет свою деятельность, они в Украине. Ну да ладно. Да, странно, что там при них еще, я не знаю, каких-то пробирочек вот этих для комаров, чтобы из обычных превращать вот в тех самых.
комаров. Есть же еще, друзья, кстати, учения Запад-2025, которые должны пройти примерно через месяц, в том числе и на территории Беларуси. Унылое шамканье дедов на Валааме про орешник вообще как-то не впечатлило никого в серийном производстве. А вот учения, реальные учения у границ НАТО, это да. Первый эшелон россиян с военными техникой для учений Запад-2025 прибыл в Беларусь. То есть они сейчас начнут прибывать с техникой, личный состав туда перебрасывать. Германия, собственно, поэтому перебросила истребители в Польшу. Ну, все готовятся, и мне почему-то кажется, что да, провокации, конечно, возможны. Кстати, Лукашенко отодвинул от границ учения сознательно, чтобы по клубню ему не прилетело, откуда ни возьмись. Поэтому вот так. Но провокации будут, сейчас они будут создавать картинку. Классика жанра. Приехали эти российские военные, значит, им хлеб-соль настоящий, там какие-то вышли девушки, прям не знаю. Мир, дружба, жвачка. Лукашенко еще за это все ответит, поверьте мне. И не просто ответит, он сядет, если доживет. Он точно сядет. Не знаю, сядет ли Путин и доживет ли Путин. Но вот с Лукашенко, мне кажется, это факт. И, кстати, ну, может, там где-то рядом с Януковичем обретет покой в Подмосковье. И вот наша рубрика «Победы импортозамещения». Я когда увидел эту новость, я понял, что в принципе приехали. И это вот новость олицетворения всех вот этих бубнижа, когда к Путину кто-то там приходит, к нему вот сегодня какая-то толпа просто, и Чемизов, и еще там кто-то. Ему все рассказывают, вот сейчас мы серийный наш самолет запустим, и сейчас мы, значит, наш смартфон, космолет межгалактический, сейчас все сделаем, только нужно, дайте, пожалуйста, миллиард, и мы вам в 1939 году обязательно все сделаем. И вот вам новость. Россия попросила Эфиопию сдать в аренду пассажирский самолет. Это называется мокрый лизинг на профессиональном жаргоне, когда сдают не просто самолет с экипажем, с техобслуживанием, со всеми делами, но используют его Российская Федерация. То есть как будто это там эфиопские авиалинии летают, но используют россияне. Но как только об этом стало известно, Европейский Союз сказал, да они же под санкциями. Вот значит вы, Эфиопия, у вас там в очереди 11 лайнеров к вам должны прилететь по контракту. Не будет их. И Эфиопия сказала, да вы что? Такого не было, мы даже не разговаривали. А потом официально, на официальном уровне сказали, никогда мы не дадим никаких самолетов россиянам, ну и так далее. Кстати, начало грандиозного серийного производства собственных самолетов Российской Федерации перенесено на 2028 год. Я напомню, этот срок сдвигается уже последние лет 10. Каждый год его двигают, в 28-м будет 38-й и так далее, и так далее. Путин на голубом глазу рассказывал, что, так как ситуация вот такая, нам нужно полностью из наших компонентов собрать наш серийный российский самолет. Из каких это ваших компонентов? Что вы там из компонентов делаете? Кстати, друзья, не забывайте подписываться на этот канал. Настроение не поднимает, но хорошо засыпать. А может и поднимает, кстати, не знаю. Только вчера говорил вам о том, как 7 лет получила российская вот эта марионетка, глава Гагаузии Гуцул. И Симонян там слезы льет с утра, пост за постом. Все сядут, кто их агентуру эту в тюрьмы, в застенки молдовские сажает. В общем, все сядут. Мать детей там и так далее, и так далее. То есть, вот если бы она сделала то, что сделали все эти Гиркины, там прочие упыри на Донбассе, колоссальное количество жертв было бы. И она занималась этим, одна из. Поэтому сядет на 7 лет. Может, раньше выйдет, я не знаю. А Симонян лучше пусть поедет, узнает, как там Киасаяна в ад приняли уже или нет. Он просто реально задолбал уже всех. Ты давай либо туда, либо... куда еще? Туда, значит. Его просто не хотят в ад принимать. В общем, очень озадачилась Симонян, что эту Гуцул решили посадить.
А я напомню, сядете, вот Симоньян, скорее всего, тоже сядет. Будут сдавать их потом после войны пачками. И целый МИД Российской Федерации сегодня в лице Захаровой заявил следующее. Вот вы просто оцените уровень цинизма. МИД Захарова в связи с приговором главе Гагаузии Гуцул. Нарушение прав человека, пренебрежение принципом верховенства закона и отказ от политического плюрализма – основные черты полицейского государства, в которое превратилась, ну, они написали Молдавия, они так называют. Нарушение прав человека. О, ничего себе! Еще один удар. Вот только вчера я про Гуцул рассказывал. Еще один удар сегодня мощный, неприятный для Российской Федерации. Аннулирование мандата Милорада Додика Центральной избирательной комиссии Боснии и Герцеговины. Это большой удар по российскому влиянию на Балканах. Это действительно так. Милорад Додик, я напомню, он просто открытый пророссийский любитель Путина, лидер боснийских сербов. Часто ездит в Москву, с Путиным встречается, часто выступал против санкций России публично, политику Кремля поддерживал, ну, в общем, идеи сепаратизма поддерживал. Лупят, выбивают российскую агентуру. Очень назначены досрочные выборы, но тут еще вопрос, кто там победит, я не знаю, кто хорошо владеет ситуацией. Напишите мне, пожалуйста, в комментариях, какие шансы у кого на этих досрочных выборах. Но это неприятно. Это очень неприятно. Если Россия попробует сейчас там раскачивать ситуацию, а им просто не до этого сейчас. Не до этого. В мирное время качали бы протесты и так далее, и так далее. Видите, как поступательно выбивается российская агентура, пока Путин воюет. То есть Украина держит его здесь. Фактически весь бюджет направлен на войну. Поэтому вот эти очаги потенциального сепаратизма, их нужно глушить, пока Путин воюет. Как бы, может, это цинично звучит, что Украина с собой прикрывает, но так и есть. Украина с собой закрыла и дает возможность сейчас решить те вопросы, которые, ну, никто не хотел решать в мирное время. Потом, когда Путин обозленный отползет отсюда, поверьте мне, он все силы бросит на дестабилизацию. И оставляя эти очаги возможного сепаратизма, вы фактически риску подвергаете свою собственную страну. Ну и Орбан как-то притих. Он может сейчас попытаться за Додика вступиться на каком-то риторическом уровне, но в последнее время он притих. Птеродактиль мира этот. Сидит, выжидает, потому что может и Трампу под горячую руку попасть, если сильно будет активно топить против помощи Украине. Раньше-то оно совпадало в векторе, а теперь как? Трамп вроде и санкции даже против России собрался вводить. А Орбан-то против санкций. Как тут? Путин сидит на шпагате, а этот вообще просто растянулся, уже штаны рэпнули 3 раза. Вот оно как бывает, когда слуга двух господ. Такие дела. Скандинавские страны 500 миллионов долларов Украине выделяют уже в рамках этой программы через НАТО. Швеция, Дания и Норвегия. Ну, вот это хорошо, я считаю. И я думаю, в ближайшее время таких новостей будет больше, но ждем основную новость. Что там это, значит, молеподобная дрянь, как оно попытается там обмануть всех снова, ну и как на это отреагирует Дональд Трамп. Друзья, верим в вооруженные силы Украины, верим в Украину. Берегите себя, берегите своих близких. Подписывайтесь на канал. По возможности поддержите сбор для наших воинов, которые вот прямо в одной из самых горячих точек находятся. За что вам говорю огромное спасибо. Спокойного нам всем дня и слава Украине.